Давай, снимай. Леонид Алексеевич. Да. Алло, Припять, 3 и 4 блок, горит крыша в результате аварии взрыва. Увидела, давай. Так уже подтвердили? Не подтвердили, авария там произошла у них. Это диспетчер Припяти сказала. Пожарная охрана. Алло, Иванков? Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло? Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжайте. Там 3-й и 4 блок, горит крыша. Пожарная охрана. Алло, Полесская? Да-да. Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша 3-го и 4 блока. Thank you.